Привет, это Таруда, ответственный интернет-магазин. И сегодня нам попался электрический камин Jupiter FX-N. Производитель говорит, что правильнее было бы назвать New, то есть это обновленная модель. Давайте посмотрим, что же там нового. Итак, что же производитель предлагает нового? Ну, во-первых, обновленный внешний вид сгоревших дров. Они действительно выглядят убедительно и, на мой взгляд, очень симпатично. Плюс ко всему, хорошая звуковая имитация. Вы слышите этот звук? По-моему, круто. Плюс ко всему, есть планка, так называемая защита от шаловливых рук. Вот она. Вот здесь находятся кнопочки для управления. Для ленивых, как обычно, предусмотрен пульт дистанционного управления. Есть возможность установить таймер до 4 часов. И, конечно, яркость пламени регулируется тоже. Это стандартная функция. Электроочаг можно использовать как прям вот в таком виде, так и установить в портал. Для этого в комплекте имеются планки. Прикручиваете, устанавливаете, все работает. Теперь давайте по габаритам. Высота 60 сантиметров, ширина 73,5 и глубина 24 сантиметра. Возникает вопрос, почему он такой большой, что же с ним с таким большим делать? Слушайте, ну греть помещение до 25 квадратов обогреет запросто и будет работать на полной мощности до 4 часов. В общем, пользуйтесь на здоровье. Этот электрический очаг подойдет к любому из этих вариантов порталов.